You put a candle on the top. Great view, isn't it? I'm not climbing the day, it's более светлыми деталями и высокой кровлей с изломом.
Меньшиковский дворец был первым каменным дворцом Петербурга. Построен архитектором Франческо Фонтанелли под руководством Иоганна Готфрида Шеллера в 1710-1714 годах. Дворец позднее перестраивался. Ничего не видно, папа. Вот смотрите сюда. Я встану сюда с этого края. И в нем размещена экспозиция отдела русской культуры государственного Эрмитажа. Важное место принадлежит зданию Академии художеств. Well, we're looking into the sun, so that's south. Это протяженное в процессе здания песочного цвета, в центре которого плоский купол, увенчанный Здание было построено в 1764-1788 годах по проекту архитектора Александра Кокулина и Жан-Батиста Леонардо. Para eso te puedes hacer los pasillos. Архитекторы, скульпторы, такие как Карл Крылов, Василий Сухов, Андрей Бронихин, Андреас Захаров, Василий Стасов, Федор Шубин, Петр Клотер и многие. В настоящее время в стенах Академии и государственные католические. Основная планировка, там еще нет ни Она своей головой. Она это лампочка. Лера, а ты можешь так, чтобы он держал? Задумавшего именно Василия сформировать. Но мечте Петра не суждено было осуществиться, так как помешало этому Нева. Справа на площадь выходит западное крыло Адмиралтейства, а слева здание желтого цвета с белыми колоннами, точнее два здания. Это Сенат и Сенат, построенный в 19 веке архитектором Карлом Росси. В здании Сената, которое расположено ближе к ней, сейчас находится Конституционный суд Российской Федерации. Над закругленной угловой части его фасада возвышается золоченый крест. Здесь заново освящен храм святого Александра Невского. Попозже крест установлен над зданием Сената. Может быть, даже и то, что я говорил, это кресты были. Может, на следующий